напиши мне потом, как живому письмо. Но про счастье пиши, не про горе. Напиши мне о том, что ты видишь в окно бесконечное синее море. Что по морю, по синему лодка плывет, серебристым уловом богата, что над ним распростерся космический флот. Снежно-белая русская вата. Я ломал это время руками, как сталь. Целовал его в черные губы. Напиши про любовь, не пиши про печаль. Напиши, что я взял Мариуполь. Напиши. Я тебя никому не отдам, милый мой, мы увидимся вскоре. Я не умер. Я сплю. И к моим сапогам подступает Азовское море.